Добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Сейчас я вам покажу, как на телефоне iPhone 6 сбросить настройки словаря. Заходим в настройки. Далее переходим в пункт «Основные», «Сброс» и «Сбросить словарь клавиатуры». Нажимаем «Сбросить словарь». И как вы видите, настройки сбросились. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а также посещайте наш сайт hardreset.info. До скорых встреч!